І зразу, моментально, не пройшло 10 хвилин, як я знову вітаю вас, майстерні часу! І сьогодні ми знову продовжимо. І сьогодні ми продовжуємо своє занурення ...в гру Біошок. Значить так. Бред і Саррій Стрілю цю чудову стрічку, Як не дізнається старша. Не надо! Ніоо. No. Що за А також в передній серії це... Передапис. невдалої другій серії. Хто не знає, подивіться першу серію. Перші пару хвилин. Там мене виявилася проблема але... з записом. І тому я знову це передапис. Ясно? Я коли будете всіх мене відео, я думаю, що я вас обману. Та що я казав, що я не записав два відео, а потім подивився, там три. Ну, це мене... Яко? Запис збився. Він дано врубився. У мене, мене там три відео. Було. Тому... Я нікого не обманю. Все чесно. мене зараз стрибати! Йома! В этом костюме даже океан не причинит тебе вреда. Это хорошо. Однако восторг принес гибель множеству великих людей. В одиночку ты долго не протянешь. Ты еще можешь прийти на станцию и найти там меня. Как опять? Как так? О, ця ракета це як у нас першої частини. Скоріше на все буде. То якась маленька турелька. Яку, скоріше за все, спестрілює ця, ця, ця ракетниця. Скоріше. Ось таке. То паливо. Зрозумів. Підводна бензоколонка. Ні, ну як красиво. Як в первой части. <laughs> да. Не смішно. Не, может это то, що це ремастер? На мене другої немає. На Epic Games его звичайно не роздавали. Тому родіти О, моє красота! Вітаємо! Захват! Ваш чудесний, прекрасний! Вас чудо, ваш чудовий, чудове місто! Ваше! Так, да, приказать мене ще краще, ніж англійчан. Ну він так прикольно це стрибає, я вам скажу. Иди сюди, застричка. Ну йди сюди. Тест скорился новому тарь. Ну я не знаю, чого мені не бачили в першій частині. Шлюс! Next локація? Чи ні? Я забувся кидуть приход. по до да, авантажник, Як... Хотя Хоча и Во Амнезии так само было. На машин по пикс. Типу... Мы это переключали, че не? Я уже добусь. Это когда было уже? Что... Да это давно было? Значит, недавно. ты здесь, как и сказали малышки. Поднимайся к билетной кассе, и я расскажу тебе все, что мне известно. Дальта. Так, я был буду... в Дальта, Дальта, Дальта. Ну, так что он, наверное, назвал меня Дальта. Значит, я Дальта. Безопасно, прежде всего, используйте защитное снаряжение. Чисты. Тебе не будет Ну, Большинство из выживших теперь такие. Мутанты, наркоманы, грязные животные. Да, <с> за <Pfizer> <MacBook> Инструмент взлома. Одна з механік яка це дрібнять першу частину. Новий злом. Раніше були. ...головоломочка. Тепер злом. Злам. Точніше. Дистанційний і звичайний. А також є сині зони. Якщо получиш. Е... Якщо ти їх вімкнеш, ну то ти вже попадаєшся. Сині там, ділі, непоглядають, червоні. Це не тут буде якийсь незвичайний ефект. Червоні це виключиться тривога. Синій це робот сильніший, турелька сильніша. Е, магазин дає халявний предмет, е, аптечка теж дає халявний предмет, хілка точніше. Більше не пам'ятаю. Ой. Ой! Да? Это что ты вы? О, видите. Хилка? У него то, что доехали халявную хилку. Во. Победите в синюю призовую зону при чтобы получить бесплатный аптечку. Говорит доктор а такой что пармит пункт и черепа. Эндрю Райан мертв. Однако тиран живет в каждом из нас. Помните, мы отвергаем ген. Мы отвергаем личность мы отвергаем Тира. Так. Ну, палова для буры, но я ж не турстую. Yeah, Какие хорошие робот. Ты допинал. Понятно, <вы> тайно <вы> означает понятно. Эго. Можно худеть? не воротами. Так. Тут у нас ловушечка. Да? Мессиотныщему. Я знаю тебя. Символ на твоей руке означает, что ты смерть. Прошло десять лет, Дельта, с тех пор, как на моих глазах ты приставил к голове дуло пистолета и нажал на курок. Стоит отдать тебе должное. Твоя боль породила рай. Не знаю, как тебе удалось выжить, но теперь твои страдания закончены. Эти люди облегчат твое бремя. Пожалуйста, пойми, что, как и все мои поступки, это проявление любви. Это София Лэм. Она нашла тебя. Я тут бессмертный, как Даже к бейсику бы ничего не осталось. Пошел ты, Сик, убивался вновь, мэр. И трупы. А! Да мне обещают, что можно лутать! Сики пришла? 40 минут, гори. Прошло? Эг, мне лутать. ты знаешь нашего общего врага. Софию Лэмп. Камера в твоем шлеме позволяет мне видеть то, что видишь ты, чтобы помочь тебе сражаться с ней. Бал Маскарад 120 1959 рік. Можна? Це можно там лут Веч Не можно Ну що то було? Не знаю Не Конструктивне бюро. Ой административный хозяйственный склад Атлантического экспресса. Лэмп укажет путь. Единство и преображение. И вот сами не прокалывает такая, пошел. Нашим героям просто скажут, иди туда, иди туда, и тебя все хочешь. Манипулируй. Камеры системы охраны работают на ламп. Но при достаточной сообразительности ты сможешь использовать их в своих целях. Так. Ну, короче, синяя зона это дольше. А, говорит, она врагов. Врагов, точнее. Где ты? это Иди сюда. думать об Я ж огромний безсмертний робот. Біо. Робот. Що як таке? Ні, ну. Перше смі, зрозуміл, що це люди. Но ми ж не зовсім людина. Ти був... Ми ж під кінець були чимось таким... Біомутантом. его роботом, что типа такого. Но все одно. Отец, это я, Элеонора. Я чувствую, что ты пришел в себя. Мама больше никогда не сможет обращаться с тобой так, как прежде. Этот плазмид для тебя. Думаю, сейчас ты сможешь им воспользоваться. Пожалуйста, найди меня. Может, мы так быстро только камеры что... Так. Хватайте а вещи силы мысли, бросать их во врагу О чем тут думать? А, Принимайте бы так, ну, ца, ну, как в парче сейчас ты. И... Бросай в противников предметы. Можно даже ловить гранаты и кидать их обратно. Еще кажется, что я просто продарась доброй. Ну да, все на все просто передавайся. Ну что, так само играйте дальше. Так, снимитесь. Тут же потренироваться. Так что нажать кнопочку. Он будет меня стрелять с такой штучкой. Халявный халк. Так что раз нажать опять будет. Видите, тут то проходит. Оп. Короче, халявна хилка. Что тут? Ей ведом. О, да по не дробил? А Ты пора начнет... знаешь, что можешь такое дробить. Весело. Да ты, Пришел. Пришел. Да ты. О, наид. Без меня не было бы восторга. Город бы не смог существовать без Атлантического экспресса. Райан впервые объехал его весь в вагоне моего поезда. Но теперь все помешались на личных путешествиях. А мои рельсы соединяют между собой только самые старые районы восторга. Так что город просто позабыл обо мне. Зато на счету в базу у меня полно денег. А эта мода на частный транспорт скоро пройдет. Мне казалось, что сюда пришел и похилился. Зараз я вмикну. Бай, не вижу, что Тут только хау. Там мы тут Реклама Талтического Экспресса. Мне больше ящичек. О, тут алкашка. Хотя нет, это да шкуринь. И как бывает. Сигары. Дают. О, бом. Так, ба-ба-бла, знаю. Это мини-пфеву полный. О, тут есть Спенсер. Добрый шой будет взять. Да байкину комнаты и взят. Другу. Просто. Другу по поколу. Хорошо. Заклепки. Не, наверное, как сначала все кидают патроник. Мы уже чем сряды. Райп. Белое не есть черное, доктор Лэмп. Вверх не есть низ, а уголь не есть золото. Посмотрите вокруг. Восторг это не чудо. Это продукт здравого смысла, при котором один плюс один это 2 и величина А равна самой себе. И тем не менее, в одиночку каждый человек является пленником собственных заблуждений. Мечты, иллюзии, фантомная боль в ампутированной конечности. Для кого-то они так же реальны, как дождь. Реальность – это всеобщее согласие. А люди теряют веру. Сходите прогуляйтесь, Андрю. В восторге идет дождь, а вы попросту решили его не замечать. Ясно, даже дружить раз лучше, зовут вроде бы что-то Эти что Люди сидят на каком-то генетическом чудо-наркотике. На стенах повсюду встречается надпись Мутанты как предупреждение. Один из них загнал меня в угол, и, боже, его лицо. У меня был пистолет, но я стал задыхаться. Как вдруг мы оба услышали пение, и, и он бросился прочь. Похоже, пел ребенок. Маленькая девочка. Синди жива. Я чувствовал это. Я! Пусть он София Лэмп использует против тебя мутантов. Большие папочки ее рабы, охраняющие младших сестричек. Однако кто-то же разбудил тебя. Мне известно о связи между тобой и Элеонорой, Дельта. И чтобы спасти себя, ты непременно придешь за Но Элеонору ждет великая судьба, которую ты с ней не разделишь. В раю нет для тебя места. Почему? В этической психиатрии мы должны учитывать роль эволюции Депрессия, панические атаки, сексуальные патологии Все это ответы на механизмы естественного отбора Ирония в том, что именно благодаря этой теории люди Райана пригласили меня сюда Они ошибочно приняли исследование законов природы за поклонение состязательности Запомни, Леонор. Следует познать зверя, прежде чем его можно будет уничтожить. Вс ⁇ Так, наверное, на да, и не... Наказывать потому что на вашу спадаю. Короче, ну да, потому что он куча убил, челик у него штату. А нет, он ушел. А он нашел. Тикна не побывал. Ламп. aitäh . От і все. Все, засаду. Тихо. Рас постарайся. Я искати якусь здібну сюди допінати. То, то, ты, то. И... <звучит> Шесть так помра. Во, баллончиком сюда пинат. Но я его не нашел. Ай. Добрый. Параллельно аптечка. Ну что, ну Наверное, все кипочек на плане. Я пошу я их пах-пах-пах-пах, ну например, Напрыгат. Напрыгать, вы не знаете. Вы попали на тут бочку? Там вот. Я не. Я не попал. Вот даже тут офиг, что. Я яичек не бачу. Хорошая бочка. Вам понравится, знаете? И в туалете запинает, Вот что рассказали мне дети. Ты очень старый большой папочка, связанный с одной единственной малышкой. Когда ты слишком долго находишься вдали от нее, твое тело начинает отключаться. Ты впадаешь в кому. Пока девочка остается в восторге, ты здесь как в ловушке. Твою малышку зовут Элеонора Лэм. Она дочь Софии. Ее держат в здании Фонтейн Футуристикс на другой стороне города. Ты должен добраться туда и спасти ее. Пока не поздно. О! Да, я, их спас. Хорошо, папочка душе старый. А. Ну куда? Заклепки такие хорошие. Лушечка. Можно их аккуратно. О. садыевы, Оп. И на бисе даже выстрелит. Да. Все. На этом моменте, я помню, оптимизатор работает Шонгом. Потому что у меня не так. Смерть доктора Сушонга оказалась серьезным ударом для программы Защитник. Но я занял его место и потихоньку восполняю пробелы, образовавшиеся по его небрежности. Мы вновь входим в рабочий ритм, однако я недоволен. Да, большой папочка защищает девочку. Однако он запрограммирован только на битву, подобно овчарке, бродящей со стадом до тех пор, пока на него не нападет волк. Когда же младшей сестричке ничего не угрожает, он относится к ней как к предмету мебели. Нам нужно нечто более сильное, нерушимая психофизиологическая связь. Добро нас У мене щось не так, спав якийсь зв'язок, ти Леонори. Так. Ну що ж, як я казав, тут я помітив мої проблеми з І тут я закінчив вже другу серію. Я записав дуже швидше, що першу, що другу серію. Тут я годину був, пробігав. Так. Ну як я казав, у мене бажано побіг по півгодини робити серію. Це не потрібно, так. Тому поки що. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. і Очікуйте на наступну серію. Аслантический експрес. Парк разучение Райан. О, мы в парку там.